Это программа «Актуальное интервью», в студии Иван Лазаренко. Здравствуйте. Несмотря на частые предупреждения правоохранительных органов и обращения в средства массовой информации о фактах совершения мошенничества в сети интернет, жители Ленского района, независимо от возраста и социального положения, продолжают попадаться на уловки телефонных аферистов. Какие способы мошенничества наиболее распространенные, кто чаще всего становится потерпевшим от действий злоумышленников и как не попасться на уловки мошенников в сети интернет. Об этом поговорим с нашим гостем. Это исполняющая обязанности прокурора Ленского района Оксана Сластина. Оксана Викторовна, здравствуйте. Здравствуйте. Расскажите, пожалуйста, как обстоят дела с мобильным мошенничеством на территории Ленского района, что свидетельствует статистика? Существенное влияние на все сферы жизнедеятельности оказывают эволюционные процессы, в том числе касающиеся разработки, применения информационных технологий. Актуальность обозначенной темы обусловлена ростом совершенных мошеннических преступлений с использованием средств мобильной связи. Мошенничество – это хищение чужого имущества или приобретение права на чужое имущество путем обмана или злоупотребления доверием. Подобная преступная деятельность преследуется законом независимо от того, в реальной или виртуальной среде совершено преступление. Мошенники постоянно изыскивают все новые и новые варианты хищения чужого имущества с применением мобильных средств связи. Так, в 2019 году на территории Ленского района зарегистрировано 62 случая совершения преступлений с использованием мобильных средств связи. Однако в 2020 году эта цифра увеличилась на 20%. То есть с каждым годом число такого рода преступлений растет. В настоящее время все чаще совершаются хищения электронных денежных средств. А какие способы совершения хищений все-таки наиболее чаще используются злоумышленниками? В последние годы широкую популярность получили СМС-рассылки и электронные письма с сообщениями о выигрыше, например, автомобиля, либо каких-то других ценных призов. Для получения выигрыша злоумышленники обычно просят перевести на электронные счета определенную сумму денег, мотивируя это необходимостью уплаты налогов, каких-то таможенных пошлин, либо транспортных расходов и так далее. После получения денежных средств злоумышленники перестают выходить на связь, либо просят перевести какие-то дополнительные суммы, которые необходимы для оформления выигрыша. И нередки случаи мошенничеств, связанных с деятельностью интернет-магазинов и сайтом по продаже различного рода товаров. Скажите, а как в основном мошенники привлекают своих жертв и им это удается? Прежде всего, необоснованно низкими ценами, конечно, поскольку при заказе товаров вас просят внести предоплату, зачастую путем внесения денежных средств на некий виртуальный кошелек посредством терминала экспресс-оплаты. Далее магазин в течение нескольких дней придумывает различного рода отговорки и обещает скорую доставку товара, а потом бесследно исчезает, либо присылает некачественный товар. Целью подобных сайтов является обман максимального количества людей за короткий срок. Сейчас, в настоящее время, с учетом технологий, которые у нас существуют, создать интернет-сайт – дело нескольких минут, поэтому вскоре после того, как мошенники получили от вас нужную денежную сумму, сайт прекращает работать, а вскоре возрождается по другим адресам, с другими дизайнами и под другим названием. Заметно участились случаи рассылки СМС-сообщений, которые содержат информацию о том, что банковская карта абонента заблокирована в силу ряда причин. Иногда подобные сообщения содержат призыв перевести деньги или разблокировать карты. Иногда абонента просят позвонить или отправить СМС на какой-то короткий номер.
Также можно отметить, что один из популярных способов мошенничества, основанных на доверии, связан с размещением объявлений о продаже товаров на электронных досках объявлений и интернет-аукционов. Как правило, мошенники привлекают своих жертв заниженными ценами и выгодными предложениями и требуют перечисления предоплаты путем перевода денежных средств на какой-либо электронный кошелек. Вот такие способы в основном. А есть ли какие-то цифры, кто чаще всего становится потерпевшим от действий мошенников? Исходя из проведенного анализа преступлений в сфере мошенничества, можно прийти к выводу о том, что не только лица пожилого возраста, как было еще 3 года назад, становятся жертвами таких преступлений, но и зачастую это представители молодого населения в возрасте от 18 до 40 лет. Это, в свою очередь, объясняется широким использованием современных информационных технологий при заказе, покупке, при продаже каких-то товаров или получении каких-либо услуг. В большинстве случаев потерпевшими выступают лица, которые не имеют постоянного источника дохода, лица с низкой заработной платой. Прежде всего это связано с низкой стоимостью предоставляемого либо предлагаемого мошенниками товара в сети интернет, который зачастую имеет цены ниже среднерыночных. В связи с чем данные категории граждан проявляют наиболее заинтересованность и имеют высокую активность в приобретении товаров и услуг посредством сети интернет, в том числе теми, которые предлагают злоумышленники. Вот, например, в 2020 году в отдел полиции обратилась жительница города Ленска с заявлением о краже принадлежащих ей денежных средств в сумме 45 тысяч рублей. Ожидая ребенка, в мае 2020 года в социальной сети Instagram она нашла объявление о продаже детской мебели для новорожденного по доступной цене. В ходе переписки с продавцом была установлена договоренность о том, что для отправки товара ей необходимо оплатить всю сумму. При этом в социальной сети было указаны официальные сведения об индивидуальном предпринимателе с указанием всех реквизитов продавца. Однако после перевода денежных средств продавцу все контактные телефоны стали недоступны, товар до потерпевшей так и не дошел. В связи с чем было подано заявление. По данному факту было возбуждено уголовное дело. В ходе проведения оперативно-розыскных и следственных мероприятий было установлено лицо, которое причастно к совершению данного преступления, которое находилось в городе Калуга в местах лишения свободы за совершение аналогичного преступления. В настоящее время уголовное дело направлено в суд для рассмотрения по существу. И такие примеры, к сожалению, в том числе и для Ленского района, не единичные случаи. Скажите, какие профилактические мероприятия среди населения проводят правоохранительные органы Ленского района? Ну, в целях предупреждения преступлений указанной категории осуществляется взаимодействие со средствами массовой информации. Информация на постоянной основе транслируется в социальных сетях. Проводятся встречи с коллективами Ленского района, распространяются буклеты, разработанные как сотрудниками полиции, так и сотрудниками прокуратуры Ленского района. Ну и в завершении нашего разговора ваши советы, как уберечься от телефонных мошенничеств и интернет-мошенников. Но чтобы не стать жертвой злоумышленников, необходимо, конечно, соблюдать простые правила безопасности поведения. Не следует доверять звонкам и сообщениям о том, что ваш родственник, либо ваш знакомый попал в какую-то аварию, либо задержан сотрудниками полиции за совершение преступления, особенно если за этим следует просьба перечислить, например, какие-то денежные средства на какой-то расчетный счет или на какую-то карту. Обычный звонок близкому человеку, о котором идет речь, позволяет развить сомнения и понять, что именно мошенники в данной ситуации осуществляли вам звонки, которые пытаются завладеть вашими средствами либо вашим имуществом.
Не следует отвечать на звонки или СМС-сообщения с неизвестных номеров с просьбой положить деньги на какой-либо счет. Нельзя сообщать по телефону кому бы то ни было сведения какого-то личного характера. Ну, вот такие рекомендации я бы дала. Оксана Викторовна, я благодарю вас за беседу. Спасибо, что ответили на наши вопросы. Всего вам доброго. Всего доброго, до свидания. Это была программа «Актуальное интервью». Сегодня мы говорили с исполняющей обязанности прокурора Ленского района Оксаной Сластиной. Берегите себя и своих близких, носите маски, соблюдайте дистанцию в общественных местах и дезинфицируйте руки. До встречи в эфире.